признаться, не люблю. Но сейчас был приятно удивлен. Он жаждет тебя видеть. Отплываем? Да. Я хочу увидеть эту страну. И Барида. Мелких королевств, спорящих за зеленые холмы и долины. Мой новый дом. Азар, Барид викинг до мозга костей. Как он стал королем Дублина? Дублин — город викингов, его. Правда, по его грязным улицам шляются торговцы и нищие со всего света. Странно думать, что Барид — король города. Это только звучит красиво. В Ирландии очень много королей. Страна ими кишмя кишит. И власть Барида непрочна. Здесь все решает Флан Сина. А это кто? Будущий верховный король Ирландии. Викинги нужны Флану, но он не доверяет. Барид с ним полон. В детстве он не слишком любил драться, но всегда добивался своего. Может, ты и прав. Во всяком случае, люди его любят. Твои люди найдут здесь кров. Пойдем, разыщем Барида. Эйвор! Эйвор, кровь моей крови! Это ты! Как ты похож на тетю Росту! Барид, а ты до сих пор похож на мальчишку. Много лет прошло с тех пор, как мы швыряли огрызки в старину Ганфрида. Он нас так и не простил. А как Сигурд? Как клан? Как вы все? Рассказ будет долгим, Барид. Дай мне надышаться вашим воздухом. Спасибо, что не дал спалить мои гавани, пока меня не было. Мои гавани? Да, старик, я могу править городом и без тебя. Эйвор, ты вовремя. Сегодня я устраиваю пир в честь моего сына Шихфриха. Ему 17. Твоему сыну 17? Да, и характер у него непростой. Пойдем, по пути в мой замок я тебе многое покажу. Королевство, сын и замок. Похоже, тебе повезло в жизни, Барид. Замок? Это просто деревянный дом. Красивый, да, но в Ширазе в нем и торговец коврами не поселился бы. Что ж, веди меня в свою жалкую лачугу, Барид. Фарин,
Город, конечно, еще мал, но здесь самая большая гавань во всей Ирландии. После местной вони еще больше ценишь чудный ирландский воздух. На вони этой гавани будет крепко стоять мое королевство. Азар говорит, что твоя власть здесь не вполне упрочена. Королю Флану трудно угодить, но торговый Дублин обогатит всю Ирландию. Если убедить в этом Флана, корона останется за мной и перейдет к моим детям. Корона не мое дело, но торговые связи я тебе обеспечу. Поэтому я и доверяю их тебе, старик. И как ты его терпишь? Терпит же он меня. Мой король, за мной еще рок Эля. Здесь я тебя оставлю. Не опоздай на пир. Я скоро буду. Ифе, это Эйвор. Покажи ему лук, что я заказал тебе для него. Это для меня? Какая искусная работа. Мой лучший лук. Попробуй. Порази все мишени, прежде чем кончится песок. Успеешь? Конечно, успею. Готовься восхищаться. А ты не прочь похвастать? Ладно, сядешь в лужу, краснеть буду я. Посмотри, как я стреляю. Охотно? Давай. Отличный выстрел! Этим луком нужно повозиться, но спасибо за дар. Вот что значит долго плыть по морю. До сих пор качает. Прекрасно, родич. Дом Христа? Да, это их церковь. И в Дублине, и во всей стране христиан больше, чем нас. Даже среди норвежцев. Ты миришься с ними? С ними? Я и сам хожу в Дом Христа, равно как и в Дом Тора. Пока Бог хранит меня, я готов беречь его алтарь. Я поднял Дублин из груды пепла. 20 лет назад викинги были побеждены. Мстительные ирландцы сожгли город. Азар говорит, это город викингов. Норвежцы основали его, а я отстроил. Получив корону, я стал королем развалин. Вот он, впереди, мой дом. Жалею лишь, что жена и матушка сейчас не встретят тебя. Они отправились в горы. Целебные воды там должны поправить здоровье матушки. А я остался вразумлять моего отпрыска. И устраивать пир. Приготовления уже начались. Буди! Вот мы и дома. Отдыхай. Я должен переговорить с сыном. О, ты брат Барри, вечером, я вас познакомлю. Роскошный пир, правда? И как тебе тут нравится? Отлично! Славный праздник в честь будущего короля Шифриха. Расскажи, по душе ли тебе король Барит? О, он прекрасный правитель.
любит пиры и не брезгует приглашать простой люд. Может, хозяин из него лучше, чем король. Но человек он славный, а город процветает. Позволь спросить, как живется в Дублине? Что ж, работа тут найдется всегда. Таскать грузы, копать канавы. И это сам дубильщик. Целыми днями сдираешь шкуры, да выдерживаешь в коровье моче. Чуешь, как пахнет? О, да. Славного пира, друг. И тебе. Азар, не думал, что увижу тебя здесь. Почему? Разве пересчитывать товар неприятнее, чем смотреть на буянищих викингов? Правда? А тебе, значит, по душе старушечьи пересуды? На Перу я не пропускаю никого. Значит, у тебя впереди полно дел. Развлекайся. Что я возьму с тебя пример? И буду надрываться точно, мол. Шихфрих, ты должен держаться, как будущий король, а не валяться в грязи. Так ты решил стать у Флана придворным дураком? Хоть раз подумай головой. Если Флан поддержит меня, корона перейдет тебе. Значит, ты уже дурак. Хватит! Эйвор, мой сын Шихфрих. Извини, я пойду пройдусь. Поговоришь с мальчиком? Только засранец может высмеивать отца в его доме. О да, и только свежеприбывший гость может указывать, как мне вести себя в моем доме. В Норвегии от тебя осталось бы мокрое место. Так что ж, докажи, если только не трусишь. Ладно, щенок. Куда тебе против меня? Я должен сказать спасибо, что ты меня не прибил. Мне вовсе не нужна ссора с тобой, Шихфрих. Отец высоко ценит тебя. Я хотел знать, правду ли о тебе говорят люди. О ком ее говорят? Тебе не помешало бы съездить в Норвегию, юный викинг? Я бы поехал с отцом. Может, там он снова станет воином. И в Дублине будет грозный и справедливый король. Тебе не по душе правление отца? Он мог бы быть славным королем, но вместо того притворяется жирным торговцем. Я давно не видел твоего отца. Как думаешь, где он? Он хотел пройтись. Значит, пошел на могилу деда. Отец ходит туда поговорить с ним почти каждый день. Барит может говорить с мертвыми? Нет, он просто стоит там и разговаривает. Могила на вершине холма. Я его найду. Спасибо, Шихфрих. Эйвор, а ты потом научишь меня так драться? Барит.
Ты настороже. Король всегда должен быть настороже. Когда я сердит или огорчен, всегда прихожу навестить дух отца. А я даже не спросил о нем. Как-то знал, что он... Да, он умер давно. Принял смерть в битве, как и было суждено. Теперь он в чертогах Одина. Моя семья в долгу перед тобой. Той зимой, когда твоя семья жила у нас, я помню, как ты родился. Вопил, как воин в бою. В тот год был мор, и никто не давал нам приюта, кроме твоих родителей. Я обязан им жизнью. И какая тогда была жизнь? Помню, как мы с тобой улизнули на охоту. Посреди ночи. Звезды, лунный свет на снегу. И с тех пор я ношу этот шрам. Сочувствую. А откуда тот, что у тебя на щеке? Этот? Знак богов, что не стоит быть тщеславным. Ладно, на все наши байки и недели не хватит. Ты что-то заметил? Наверное, показалось, но лучше нам вернуться. Странно, порой от шороха волосы встают дыбом. Клянусь Мьёльниром, Барит, я просплю неделю. Стареешь, наверное. Помнишь, как мы ночь напролет гонялись за блуждающим огоньком? И догнали? Я смутно помню, что однажды поймал. Макыма, сложи оружие! Прочь! Сходить! Связать руки! Что это за сброд? Будьте вы прокляты! Тебе конец! Был. Я получил корону не без сопротивления. Сын моего предшественника, Торстейн, затаил обиду. Об этом ты мне не рассказал. Ты здесь в гостях, не взваливать же на тебя мелкие хлопоты. Мелкие хлопоты? Теперь ясно, отчего ты хмур весь вечер. Да, скверное дело. Раньше он не был так смел. Он считает, что ты отнял у него корону? Возможно, но не похоже, чтобы он хотел править. Он со своей шайкой просто грабит людей и довозит тайком товары. Для викинга это почти шалости, но Флан вряд ли взглянет на это так. На чеку. На улице вышли грабители. Положись на меня, мой король.
что? Вам известно, я не из тех, кто рано покидает пир. В чем дело? Нас подстерегли люди Торстейна, о котором мне не сказали ни слова. Не диво, что король Флан недоволен, Баррет. В твоем же городе викинги не слушаются тебя. Торстейн выставляет меня еще большим глупцом в глазах Флана. Ясно. Немилость Верховного Короля — вот что важнее всего. Брат, я улажу дело с Торстейном. Нет, не хочу втягивать тебя в этот позор. Может, если дать ему серебро, он уймется? На неделю или две, а потом возьмется за старое. Я покончу с ним раз и навсегда. Эйвор, это не твоя битва. Ради всех твоих богов, Баррет. Пусть Эйвор поможет тебе. С этой минуты, Баррет, мой клинок твой. Я сделаю все, что нужно, чтобы вернуть тебе милость Флана. Эйвор, я никогда не был так рад. Твоя семья спасла нас много лет назад. Помочь тебе удержать власть, лишь отдать долг. Я начну с Торстейна. Быть может, Шихфрих что-нибудь знает. Он прежде знался с людьми Торстейна. Увы, да. Завтра ты найдешь его на рынке. После ночи возлияния он часто ходит туда поутру. Значит, поутру и начнем ковать узы дружбы с Верховным Королем. Сказал, Шихфрих где-то на рынке. Надо расспросить мальчишку о Торстейне. Thank you.
Thank you.
Осмотрись вокруг. Нужно быть осторожнее.
кто-то дернул волка за хвост. Происходит.
чем я. Итак, каждый раз. Эй! Такого у меня много. Закупаешься с умом. Больше ничего? Еще увидимся. Как приятно тебя снова видеть. Расскажи, чем ты тут занимаешься? Обращайся ко мне, если хочешь украсить или усилить оружие и доспехи. Дай взгляну на товары.
теперь ты излучаешь силу. Мне пора в путь. Прощай. Здравствуй, Шихфрих. Эйвор, та еще была ночка. Я выпил слишком много, нутро крутит, нет слов. С нутром помочь не могу. А ты расскажешь мне все, что знаешь о Торстейне? А, отец сказал тебе и об этом. Торстейн настоящий викинг. Как ты, только шумнее. Он не взял тебя в свою шайку? Мол, я молот и неуклюж. Ама даже не показала мне их убежище. А что ты знаешь об этой Аме? Она сосет эль, как котята молоко. Вечно набирается где-нибудь в гавани и пристает к прохожим. Я поговорю с ней. Может, Торстейн пожалеет, что не взял тебя к себе? Имей в виду, только дурак будет злить Аму. Она безжалостна в драке. Стань моими глазами, Сюнин. Ты пьешь, подруга? Лучший эль в городе. Я вообще люблю все лучшее. А ты что здесь ищешь, дорогуша? Добрый эль и добрую беседу. Значит, ты пришел куда надо. Здесь отличный эль, а беседа еще лучше. Сперва эль, потом беседа, а потом... Кто знает? Поглядим. Это все, что ты можешь? А ты не так прост. Ты притягательна. Скажи, чем ты занимаешься? Знаешь, кто такой Торстейн? Я в числе его ближайших друзей. Слышал о нем. Его доверие достойно уважения. Он мне как брат. Не слишком умный брат. Доверил мне ключ от своего тайного логова. У него есть логово? Вот бы мне поглядеть. В гавани Дубгаль? Прости, Торстейн на меня обидится. Не хочешь разделить со мной трапезу? Я бы разделил с тобой кое-что еще. Не терпится узнать, что же. Но погоди-ка, мне нехорошо. Мне лучше чуть-чуть пройтись. Меня не должны узнать, но нужно забрать у нее ключ. Если не злить ее, обойдется без драки. Oh!
Итак, тоже. Ама, ты доверчивая дура. Ключ у меня. Теперь найдем логово Торстейна. Покажи мне. Здесь мне точно не рады. Это то самое логово? Что ж, теперь берегись, Торстейн. Ошибку, напав на Баррида Макримора. О, боги! Ты убьешь меня? Отдашь мою голову вашему с Барридом хозяину ирландцу? У меня нет хозяина. Ложь! Все, кто верит Норвегии, со мной. Мы избавим остров от тех, кто верит, будто ест плоть своего бога. Король Дублина должен печься о викингах, а не икшаться с тварями, что убивали наших предков. Присоединяйся к нам. У тебя хватит отваги, а у меня серебра. Молчи! Я, быть может, пощажу тебя.
стражников. Петра, вешка урагано хал. Это жалкое отребье ждет твоего суда, король-барин. Ну, здравствуй, Торстейн. Задумал схватить меня и моего брата? Ты же знаешь, барин. Воину нужно серебро, а за короля можно просить королевский выкуп. Хотя не знаю, есть ли у Дублина чем платить. Прикажи, барин, я отрежу его дерзкий язык. Встань, Торстейн! Не морай кровью мой пол! Это непростое решение. Я хочу услышать совет друга. Эйвор, что мне делать с этим негодяем? Народ обожает зрелище. Пусть этого мерзавца пытают. И впредь никто не посмеет тебе перечить. Славно сказано. Я не хочу начинать кровную месть, Торстейн. Ты не стоишь такой вражды. Твои земли и серебро получит Дублин. Отныне ты изгнан. Покинь город до заката. На колени и благодари. Будь счастлив, король. Есть места получше Дублина. Отец, жалость — это слабость. Дай только врагу веревку, и он охотно повесит тебя на ней. Тихо. Флан Синна скоро будет править Ирландией. В его власти лишить короны и меня, и моего сына. Он глава всему, но Флан не доверяет мне и не верит, что я христианин. Выказав милосердие, я докажу ему, что искренен. Ты прозорливее, чем я думал, брат. Возможно, жалость к Торстейну и стоит королевства. Но хватит ли ее? Вот зачем мне нужна торговля. Флан увидит, что богатые гавани Дублина — сила Ирландии. Докажи ему это, брат.
Нужно добыть для него редкий дар. Пряности, самоцвет или оружие. И преподнести на коронации. В знак мощи Дублина. И тогда он поддержит меня. Флан прослышит, что ты был милостив. Азар поможет мне отыскать подарок. Найди меня перед коронацией. Отправимся вместе.